अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया हॉलैंड का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। अल्लाह ताला ने एक मरतबा फिर मुझे तौफीक अता फरमाई कि यहाँ हॉलैंड के जलसे में शामिल हूँ। ये जलसा असल प्रोग्राम के मुताबिक तो अगले हफ्ते होना था, लेकिन फिर मेरी शमूलियत की ख्वाहिश की वजह से मेरे प्रोग्राम को देखते हुए Сегодня, по милости Всевышнего Аллаха, начинается джальса салана Ахмадийской мусульманской общины Голландии. Всевышний Аллах снова дал мне возможность, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, да пребудет с ним помощь Всевышнего Аллаха, приехать сюда, в Голландию, для участия в джальса салана. Планировали провести это собрание на следующей неделе, но желая, чтобы я принял участие в их джальсе, и с учетом срока моего приезда в Голландию, они изменили свою программу и перенесли срок проведения собрания на 1 неделю. Хотя Голландия маленькая страна, и наша община в Голландии тоже небольшая, и можно быстро оповестить всех членов общины, но все члены нашей общины с радостью согласились на это изменение программы и сроков проведения собрания. Была проблема с местом проведения собрания, оно было маленьким, и залы, которые раньше планировалось арендовать для проведения собрания, в эти дни были заняты. Но по милости Аллаха эта проблема разрешилась, хотя могут еще появиться различные проблемы во время проведения собрания. И если они появятся, то терпеливо переносите все затруднения. Но я надеюсь, что, машаллах, волонтеры приложат все силы, чтобы создать удобства для всех участников джальсы. По милости Всевышнего Аллаха, во всех странах, где существуют наши общины, будь они большие или маленькие, сформировались команды волонтеров,
которые без всякого мирского интереса во время проведения Джальсы Саланы берут на себя все обязанности по ее организации и проведению. И они всегда готовы с радостью во всем услужить всем гостям, безо всякой гордости. Наши волонтеры служат особым служением, безо всякой гордости нашим гостям, которые являются гостями обетованного Мессии, алейхиссалам, и приезжают по приглашению общины. Пусть Всевышний Аллах даст возможность всем волонтерам и в будущем, без всякого мирского интереса и гордости, служить гостям. И пусть Он воздаст им наилучшим вознаграждением. И если где-то остались какие-то недостатки, то Он скроет их. Гости и все участники джальсы, вместо того, чтобы искать недостатки, должны помнить и стараться достичь цели проведения Джальсы Салана, о которой рассказал сам обетованный Мессия, мир ему. И это та же сама цель, которая является и целью обета верности. После баята обета верности человек, погружаясь в мирские дела, обычно забывает основную цель обета верности. Поэтому Всевышний Аллах в Священном Коране говорит о том, что напоминание важно и приносит пользу, и каждый человек, в сердце которого есть вера, получает от этого напоминания пользу. Всевышний Аллах говорит: «И напоминай, ибо воистину напоминание приносит пользу верующим». Сура Зарьят, аят 56. И по всему миру проводятся ежегодные собрания с целью назидания и напоминания о необходимости соблюдения своего обета верности. И если по причине мирских дел у людей появились какие-то слабости, то, услышав на этих ежегодных собраниях назидания и выступления, дающие новые знания и воспитывающих духовно, они снова обращают внимание на свое духовное состояние. Пребывая вместе, старайтесь питать добродетели друг друга и отдалить дурные дела. Особо помните, что во время выступлений нельзя разговаривать. Напротив, следует внимательно слушать все выступления и больше времени проводите в молитвах и поминании Аллаха. Участвуйте в джальсе с мыслью, что вы обновляете свой обет верности, проводя 2-3 дня в высокодуховной атмосфере джальсы, и благодаря этому ваша вера укрепляется все больше, и вы развиваетесь в богобоязненности. И стремясь достичь этой цели, всегда помните наставления обетованного Мессии, алейхиссалам. Да будет ясно всем искренним и входящим в общину людям, которые дали обет верности на руки этого искреннего раба Божьего, что цель обета верности заключается в том, чтобы охладила любовь к мирскому
а любовь к Богу и посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, овладела сердцем, и в человеке создалось такое состояние отрешенности от мира, которое не позволит его последнему путешествию стать недостойным. Таким образом, каждому из нас следует помнить о том, что это собрание должно стать средством достижения этого уровня веры. На этом собрании нам следует очистить свои мысли и отдать предпочтение вере перед всем мирским. Любовь к Всевышнему Аллаху и Его посланнику, саллаллаху алейхи вассалям, сможет одержать верх над всеми другими видами любви, когда мы узнаем, чего хочет от нас Всевышний Аллах и Его посланник, саллаллаху алейхи вассалям. И это не значит, что мы должны стараться обрести только знания об этом. Этого недостаточно. Очень важно также действовать в соответствии с этим. И в дальнейшем нам следует постоянно прилагать все свои силы, то исследование тому, чего желает от нас Всевышний Аллах и Его посланник, саллаллаху алейхи вассалям. И когда мы будем действовать в соответствии с тем, что говорят нам Всевышний Аллах и Его посланник, саллаллаху алейхи вассалям, тогда мы обретем такое состояние, когда последнее путешествие не бывает недостойным. Каждому человеку когда-нибудь придется покинуть этот мир, и счастливы те, кто покинет этот мир и предстает перед Всевышним Аллахом с любовью ко Всевышнему Аллаху и действуя в соответствии Его повелениями. Поэтому каждому из нас следует помнить о том, что у человека появляется мысль и сильное желание вступить на путь добродетели и отказа от дурных дел только тогда, когда он начинает убежденно верить в то, что наступит такое время, когда он будет представлен перед Всевышним Аллахом и будет спрошен о своих деяниях. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «О вы те, которые уверовали, бойтесь Аллаха, и пусть каждая душа следит за тем, что она предпосылает на завтра. И бойтесь Аллаха. Воистину, Аллах сведущий о том, что вы делаете». Сура Аль-Хашр, аят 19. Здесь Всевышний Аллах ясно говорит о том, что ваша вера станет полной и совершенной только тогда, когда вы станете полностью принадлежать Всевышнему Аллаху и изберете путь богобоязненности. И истинно верующий обретает богобоязненность только тогда, когда он начинает следить за тем, к чему он стремится и на что направлены его усилия в этой жизни. И это он предпосылает для своей будущей жизни. В этом мире, ради этого мира, человек прилагает усилия ради того, чтобы найти хорошую работу. Он укрепляет и расширяет свой бизнес, трудится ради обретения недвижимости, беспокоится о том, чтобы его дети получили светское образование. И он прилагает много усилий во многих других мирских делах. И тот человек, который убежденно верит во Всевышнего Аллаха, вместе со своими усилиями ради мирских дел молится также на каком-то уровне или просит других молиться за него. Ко мне, говорит Хузур, ежедневно приходит бесчисленное количество писем с просьбами молиться ради достижения каких-то мирских целей. Есть такие люди, которые полностью погрузились в мирские дела
и даже не совершает все 5 обязательных молитв. Если совершает их, то совершает их очень быстро и невнимательно. Но они пишут мне письма, наполненные большой болью и просьбами молиться за них. И все это ради мирских дел. Позже, говорит Хузур, я расскажу о том, насколько важно для человека молиться самому. А здесь я хотел только показать, что ради мирских дел человек прилагает много усилий. Тот мусульманин Ахмади, который претендует на то, что он уверовал в имама времени, осветившего его красотой исламского учения, но при этом не старается обрести того уровня богобоязненности, который должен стараться обрести каждый мусульманин Ахмади, должен понять и всегда помнить, что Всевышний Аллах не сказал, что после смерти вы будете спрошены о ваших мирских делах и достижениях. Напротив, Он говорит: избирайте богобоязненность и следите за тем, что вы предпосылаете для того завтрашнего дня, той будущей жизни, которая начнется после вашей смерти и которая вечная. Все ваши вещи, ваш банковский счет, все ваше имущество, все ваши друзья и родственники останутся здесь. И Всевышний Аллах не будет спрашивать о них, а спросит о тех делах, на совершение которых Он наставлял вас, какие и сколько вы их совершили. Все деяния, которые мы совершали, будучи богобоязненными, выполняя повеление Всевышнего Аллаха и ради снискания Его довольства, и то, на каком уровне мы старались соблюдать свои обязанности по отношению к Аллаху и по отношению к людям, будут представлены перед Всевышним Аллахом. И поэтому Всевышний Аллах говорит: до меня не дойдут ваши богатства, а дойдет ваша богобоязненность. Поэтому всегда помните об этом и следите за тем, что вы делаете. Делаете ли вы это с целью выполнения своих обязанностей перед Всевышним Аллахом или с мыслью о соблюдении прав творений Всевышнего Аллаха? Дела и поступки, совершаемые с богобоязненностью, и являются теми деяниями, о которых Всевышний Аллах говорит: следите за тем, что вы предпосылаете для себя на завтра. Только те ваши деяния имеют уровень принятия Всевышним Аллахом, которые вы совершаете с богобоязненностью. И за них вы получите воздаяние Всевышнего Аллаха, обмануть которого невозможно. Всевышний Аллах знает все наши намерения и действия. И Он знает все совершаемые нами деяния и то, с какими намерениями мы совершаем эти деяния. Поэтому святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что в основе наших поступков лежат наши намерения, и только те наши деяния будут приняты Всевышним Аллахом, которые мы совершаем с добрым намерением и имея в своем сердце богобоязненность, страх перед Всевышним Аллахом. Намаз является самым важным из дел, относящихся к нашим обязанностям перед Всевышним Аллахом. Всевышний Аллах сделал вторым столпом ислама после уверования в Него совершение молитвы, но при этом Он предупреждает: горе же тем молящимся, которые не совершают молитвы должным образом и не имея богобоязненности в сердце. Всевышний Аллах является всеведающим и знающим сокровенное. Он знает все видимое и невидимое. И знает то, с каким намерением и как совершаются молитвы.
И Он не принимает те молитвы, которые лишены богобоязненности. Поэтому каждому из нас следует совершать молитвы, имея в своем сердце страх перед Всевышним Аллахом. Потому что Всевышний Аллах сделал поклонение себе целью нашей жизни. И ради достижения этой цели следует прилагать много усилий. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «И не сотворил я джиннов и людей иначе, как для того, чтобы они поклонялись мне». Сура Зарьят, аят 57. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что молитва — суть поклонения Аллаху. Как я уже сказал, говорит Хузур, мирской человек прилагает большие усилия для того, чтобы заработать, и ради этого переносит так много трудностей и лишений, и проявляет такое беспокойство об этом, что даже наносит вред своему здоровью. И некоторые люди из-за того, что они терпят убытки в мирском богатстве или имуществе, умирают от инфаркта. А некоторые люди, не достигнув своих мирских целей, впадают в такую сильную депрессию, из которой они не могут выйти всю свою жизнь. И все это происходит ради этой мирской жизни. Если посмотреть, то можно увидеть, что, как правило, активная жизнь человека продолжается 50-60 лет. А затем человек живет благодаря помощи своих детей или других людей. А здесь, в этих европейских странах, вы видите, что многие люди не заботятся о своих престарелых родителях, и многие отправляют своих родителей в дома престарелых и навещают их один раз в неделю, и думают, что этим они оказывают им большую милость. А все остальное время они оставляют своих родителей на медсестер. Есть люди, которые в пожилом возрасте начинают убежденно верить во Всевышнего Аллаха, вспоминают о Всевышнем Аллахе и начинают проявлять беспокойство о своей будущей жизни и молиться о своем успешном исходе. Но истинно верующий тот, кто беспокоится о своем успешном исходе задолго до того, как он достигает пожилого возраста, и прилагает усилия для достижения основной цели своей жизни. Он поклоняется Всевышнему Аллаху должным образом, и мирские интересы, красоты и радости этого мира не отвлекают его от молитвы. И одной из милостей Всевышнего Аллаха к ахмадийским семьям является то, что если один из супругов, муж или жена, не совершает молитву так, как это следует, то второй супруг, муж или жена, начинает обращать его внимание на необходимость совершать молитву должным образом. Некоторые люди при встречах со мной, говорит Хузур, в своих письмах пишут мне: «Помолитесь, пожалуйста, за моего мужа или жену, чтобы он или она обратил или обратила свое внимание к молитве». Обычно женщины просят меня об этом чаще. Первое, что радует, это то, что женщины больше уделяют внимание молитве, и это дает надежду на то, что их дети также будут уделять молитве должное внимание, и они смогут правильно воспитать своих детей. Не вызывает беспокойства то, что мужчины, которых Всевышний сделал покровителями и главами семей, проявляют лень в совершении молитв. Если глава семьи, на которого возложена обязанность стать примером для членов своей семьи, и это является его долгом, не старается стать примером для членов своей семьи и достичь основной цели своей жизни, то какой пример в этом случае он может показать своим детям? И на практике бывает так, что когда мальчики становятся молодыми людьми, они говорят: «Почему мы должны совершать молитвы, если наш отец не совершает молитвы?» И они говорят это, несмотря на то, что их мамы призывают совершать их молитвы.
Намаз, который является сутью поклонения Аллаху, следует совершать при любых обстоятельствах. И даже если мечеть находится далеко от дома, то коллективную молитву надо совершать дома, чтобы дом наполнился благословением молитвы, и милость Всевышнего Аллаха снизошла на этот дом. Выстаивание молитвы является обязательным, и особенно для мужчин. Выстаивание молитвы означает, что за исключением очень веской причины, молитвы должны совершаться коллективно. И поэтому здесь в эти 3 дня джальсы, для которых составлены специальные программы нашего духовного и нравственного развития и обогащения нас новыми знаниями, многие люди обращают особое внимание на совершение молитвы тахаджуд и совершают обязательные молитвы коллективно. И если они обещают сделать это обязательной частью всей своей жизни, тогда они станут теми людьми, которые придают большое значение своей богобоязненности, и станут теми людьми, которые достигают основной цели этого собрания. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, объявляя об основной цели проведения джальсы, обратил наше внимание на необходимость развития нашей богобоязненности и приложения для этого усилий. Рассказывая о важности джальсы салана, он говорит о происходящем на ней духовном преобразовании человека. Сердце человека полностью склонилось к будущей жизни. Хузур поясняет, то есть в сердце участников джальсы появился страх перед Всевышним Аллахом, и он стал примером для других в умеренности, богобоязненности и страхе пред Богом, мягкосердечности и братстве, и в нем создалась покорность Всевышнему Аллаху, смиренность, скромность и правдивость, и он избрал проявление активности в религиозных делах. То есть первое, о чем сказал обетованный Мессия, алейхиссалам, это о том, что необходимо полностью склониться к будущей жизни. И это соответствует наставлению Священного Корана о том, что необходимо следить за тем, что вы предпосылаете для будущей жизни. Вместо размышления об этом мире больше думайте о своей будущей жизни. Это состояние создается в человеке, когда в нем есть богобоязненность. Богобоязненность помогает человеку обрести богобоязненность и страх перед Аллахом. Там, где соблюдаются права Всевышнего Аллаха, там соблюдаются и права людей, или стараются их соблюдать. Обетованный Мессия, мир ему, установил, что для соблюдения прав людей им необходимо не только создать между собой любовь и братство, но и оказывать благотворное влияние на общество. Ваша искренность и покорность, добродеяние и беспокойство о других должны быть такими, чтобы мир сказал, что мусульмане Ахмади отличаются от других людей этого мира. Если кто-то хочет увидеть пример соблюдения своих обязанностей перед Всевышним Аллахом и своих обязанностей по соблюдению прав людей, то пусть он посмотрит на мусульман Ахмади. Обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: изберите активность в религиозных делах. Хузур поясняет, активность в религиозных делах означает активность в распространении религии, в совершении финансовых пожертвований, обращение внимания к строительству мечетей, составление планов по проповедованию. И на эти цели каждый мусульманин Ахмади должен жертвовать своим временем. Поэтому участвуя в джальсе и слушая выступления на различные темы, наше внимание обращается на достижение этих целей, и это должно стать постоянной частью нашей жизни. Поэтому каждый мусульманин Ахмади, участник джальсы, вместе с увеличением уровня своего поклонения Всевышнему Аллаху, должен больше внимания уделять
соблюдению прав людей и всего общества. Если у вас есть какие-то разногласия между собой, то, участвуя в джальсе, старайтесь устранить их. Цель участия в джальсе может быть достигнута только тогда, когда мы пообещаем себе и устранимся от совершения плохих дел. То общество, в котором большое количество людей отказывается от сущности Всевышнего Аллаха и считает, что нет ничего кроме этого мира, и все свои усилия они направляют только на то, чтобы обрести этот мир духовно мертвый. И обращение своего внимания к религии, живя в этом бездуховном обществе, и быть готовым ради нее на совершение пожертвований, стараться следовать по пути богобоязненности, является большим делом. Поэтому обращение внимания к религии является очень важно. Мы видим, что многие люди, приезжая сюда, в западные страны, из-за внешнего блеска и красоты этого мира, впадают в заблуждение и пропадают. Действия многих местных жителей, которые на самом деле являются сатанинскими, пробуждают в себе интерес приезжающих сюда, в европейские страны, людей из других стран. Приезжающие сюда люди, считающие себя маленькими и незначительными, думают, что секрет их развития кроется в том, чтобы следовать за этими людьми, находящимися во власти сатаны, и в том, что отказаться от религии и отдать предпочтение миру. Однако это ведет не к развитию, а к самоуничтожению. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «Не равны дурное и благое, хотя бы и восхищало тебя изобилие дурного. Бойтесь же Аллаха, вы обладатели разума, чтобы преуспели вы». В этом аяте Всевышний Аллах говорит, что преуспеют те люди, которые выберут богобоязненность. Разумны же те люди, которые не придают большого значения временным желаниям этого мира и не считают их всем для себя и не погубили свою вечную жизнь. Разумны те люди, которые отдают предпочтение самым важным для себя, которые считают жизнь этого мира самым важным для себя, губят свою вечную жизнь. От того человека, который губит свою вечную жизнь ради временной мирской жизни, нельзя назвать разумным человеком. Разумным является тот, кто жертвует малым ради большого. Жертвование этим миром ради обретения довольствия Всевышнего Аллаха является разумным. Поэтому истинно верующему следует сделать целью своей жизни обретение довольствия Всевышнего Аллаха. Как можно достичь этой цели? Всевышний Аллах говорит: и эта книга, Священный Коран, которую не спаслали мы, благословенная, следуйте же ей и будьте богобоязненны, чтобы были вы помилованы. Таким образом, если мы хотим стать наследниками милости Всевышнего Аллаха, мы должны следовать повелениям Священного Корана, на которые наставляет нас Всевышний Аллах и которые указывают нам пути богобоязненности. И результатом этого будет то, что Всевышний Аллах окажет вам свою милость, которая никогда не иссякнет. Потому что слово «мубарак», благословенное, означает, что все хорошее человек получает от Всевышнего Аллаха, и оно постоянно увеличивается. Милосердием Всевышнего Аллаха к нам является то, что если человек ради снискания довольства Всевышнего Аллаха совершает одно благое дело, Он вознаграждает его в 10-кратном и даже в 700-кратном размере. И он может даже увеличивать свою милость еще больше и увеличивает ее. Посмотрите, какие благие плоды и в каком количестве вкушает богобоязненный человек за один свой благой поступок. Поэтому каждый из нас должен стараться следовать повелениям Священного Корана. И в этом случае мы будем достойны называться истинно богобоязненными. Разъясняя, что такое богобоязнь, в одном из своих писаний Хазрат Обетованный Мессия
алейхиссалам, пишет: вся духовная красота человека заключается в том, чтобы следовать по тонким путям богобоязненности. Тонкие пути богобоязненности есть мягкие изображения и красивые черты, и ясно, что уважение аманатов, веренного вам Всевышним Аллахом, соблюдение своего обета и правильное использование всех своих сил и органов с головы до ног, из которых видны глаза, уши, руки и ноги, и другие органы, и невидимые такие, например, как сердце, а также использование скрытых сил и нравственных качеств по назначению и в случае необходимости, и неиспользование их не по назначению, и готовность защитить себя и отразить нападение сил, попавших под влияние сатаны, является выполнением своих обязанностей перед Всевышним Аллахом. То есть, например, рука должна делать то, что повелено ей делать Всевышним Аллахом, и остерегаться от совершения других дел. Ноги должны следовать по тем путям добродетели, следовать по которым повелел Всевышний Аллах. В хадисе сказано, что за каждый шаг, совершаемый нами к мечети, мы получаем награду Аллаха. Поэтому каждый шаг человека, оставляющего мирские дела и идущего по направлению к мечети для совершения молитвы, является выполнением обязанностей перед Всевышним Аллахом. Выполнение обязанностей перед Всевышним Аллахом является также использованием человеком всех своих скрытых сил и способностей ради Всевышнего Аллаха и для защиты себя от искушений и нападений сатаны. Существует также обязанность по отношению к людям, которые также важны, и с ними связана вся духовная красота человека. Всевышний Аллах назвал в Священном Коране богобоязненность наилучшим одеянием. Выражение либасут таква, одеяние праведности, использовано в Священном Коране, и это указывает на то, что духовная красота и духовное украшение человека создаются богобоязненностью. И праведность человека состоит в том, что он по мере своих сил уважает аманаты и обеты веры, а также по возможности проявляет уважение к аманатам, доверенному ему, людьми и к обещаниям, которые он дал людям. И какими бы тонкими ни были эти вещи, мы должны по возможности стараться их выполнять, то есть стараться выполнять все свои даже самые тонкие обязанности перед Всевышним Аллахом и обязанности по отношению к людям. Люди бизнеса в своих ежедневных делах бизнеса должны выполнять свои обещания, которые они дают, заключая сделки, и они должны выполнять их по справедливости. Учащийся должен выполнять обязанности учащегося. Когда человек вместе со своей обязанностью поклонения Всевышнему Аллаха выполняет все свои другие обязанности, это значит, что он следует по пути богобоязненности. Затем обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит в другом месте: для того, чтобы стать богобоязненным, необходимо, что после того, как человек стал крепким в том, чтобы не совершать прелюбодеяния, лгать, нарушать права людей, делать что-то на показ, проявлять надменность, ненависть и тратить попусту свои деньги или быть скупым, следующим его шагом стало избавление от низких нравственных качеств. Хузур поясняет, то есть человек должен избавиться от таких больших грехов, как воровство и прелюбодеяние. Он должен избавиться от таких пороков, как жадность, высокомерие, показуха, и избавиться от низкой нравственности. И он должен не только избавиться от низких нравственных качеств, но и стремиться развить в себе высокие нравственные качества. Такие, например, как встречать людей с любовью, радостью и показывать свои наилучшие нравственные качества, проявляя перед Всевышним Аллахом свою полную покорность и искренность, и искать возможности служения в вере для достижения места достохвального,
и выполнять свои обязанности перед Всевышним Аллахом. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: совершающий этот человек называется богобоязненным, и люди, в которых собраны все эти качества, являются истинно богобоязненными. То есть, если в каком-то человеке есть только одно нравственное качество, мы не можем назвать его богобоязненным человеком. Хузур поясняет, есть много нравственных качеств и много добродетелей. Если в каком-то человеке есть одно, два или три нравственных качества, он не может быть назван богобоязненным. Если человек избавится от всех низких нравственных качеств и примет и все высокие нравственные качества, мы можем назвать его богобоязненным. Обетованный Мессия, мир ему, говорит: мы не можем назвать человека богобоязненным, пока в нем не соединились все высокие нравственные качества. И Священный Коран говорит о таких людях: не будет страха над ними, и не будут они опечалены. Нужно ли им еще что-нибудь после этого? Ведь сам Всевышний Аллах становится покровителем таких людей. И Он говорит в Священном Коране об этом. И Он покровительствует праведникам. В хадисе говорится, что их рука становится рукой Всевышнего Аллаха, которую они держат. Их глаза становятся глазами Аллаха, которыми они смотрят. И их уши становятся ушами Аллаха, которыми они слушают. Их ноги становятся ногами Аллаха, которыми они ходят. В другом хадисе говорится, что тот, кто является врагом моего друга, пусть готовится к противостоянию со мной. В следующем хадисе говорится, что Всевышний Аллах бросается, подобно разъяренной львице, защищающей своего детеныша, на того, кто нападает на находящегося под его покровительством. Это тот уровень богобоязненности, который мы должны стараться достигнуть. Как сказал Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, о цели джальсы в первой цитате, которую я привел в начале своей проповеди, участвуя в джальсе, мы должны обратить все свое внимание к религиозным делам. И поэтому всегда следует помнить, что религиозные дела – это проповедование веры и совершение пожертвований. Многие из вас, приехавшие сюда в Голландию, переселились сюда из Пакистана, потому что там вам не только не разрешают проповедовать и распространять свою веру, но даже исповедовать свою веру не разрешает. Мы не можем там открыто совершать молитву. Нам не разрешают писать калиму. Ежедневно государственные органы и полицейские по наущению мул приходят в наши мечети для того, чтобы стирать калиму. И сейчас их взоры обратились к нашим большим мечетям в больших городах. Говоря коротко, для мусульман Ахмади в Пакистане создаются всевозможные препятствия для исповедования ими своей веры. В течение короткого времени сюда, в Голландию, прибыли многие пакистанские семьи. Они получили статус беженцев благодаря положительному решению ООН, и поэтому они были отправлены сюда, в Голландию. Некоторые из них испытывали в Пакистане очень большие трудности, их подвергали притеснениям люди из их окружения. Короче говоря, вы сейчас приехали сюда, и вы свободны в исповедовании своей веры. Поэтому вам и всем другим выходцам из Пакистана надо много молиться за своих пакистанских братьев, чтобы Всевышний Аллах плохие для них дни поменял на хорошие дни, и они получили право на свободу вероисповедания. Второй большой обязанностью мусульман Ахмади, живущих за пределами Пакистана, является соревноваться между собой в служении религии. Голландия является маленькой страной, и один из местных политиков старался опорочить чистое и славное имя ислама. И если бы мусульмане Ахмади постоянно расширяли свою деятельность по проповедованию,
то они в большой степени могли бы покончить с отрицательным отношением людей к исламу. Более того, многие люди получили бы возможность увидеть достоинство ислама. Главной целью прибытия Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, является распространение того наставления и того шариата, который был ниспослан святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и сохранен в виде священного Корана. Донести эту благую весть до мира тоже является нашей обязанностью, и вы должны прилагать для этого все усилия. Здесь, в Голландии, по милости Всевышнего Аллаха, живут представители разных народов, и необходимо улучшить работу по проповедованию среди этих людей. По милости Всевышнего Аллаха, там, где наши общины поняли важность этого и направляемые халифом времени, и, будучи помощниками Обетованного Мессии, алейхиссалам, расширили свою деятельность по проповедованию, там люди, обладающие чистой природой, обращают свое внимание к общине, и таких людей много. Но в нашей общине есть и такие люди, которые говорят, что большинство местных людей не имеет никакого интереса к религии. Да, во многих странах Европы, даже можно сказать во всем христианском мире, действительно у многих людей нет никакого интереса к религии. Более того, даже у многих людей, называющих себя мусульманами, нет интереса к религии, и они не убеждены в существовании Всевышнего Аллаха. Если бы они убежденно верили в существование Всевышнего Аллаха, то они не совершали таких гонений и притеснений мусульман Ахмади. Среди них есть такие муллы и следующие за ним люди, которые совершают это. А те мусульмане Ахмади, которые считают, что люди в западных странах не знают, не имеют интереса к религии, не верят в существование Всевышнего Аллаха, должны понять, что это является нашим делом. Создать в них убежденную веру в существование Всевышнего Аллаха. Как говорит Всевышний Аллах, повинуйтесь священному Корану и изберите богобоязненность. Если мы действительно станем теми людьми, которые в каждом своем деянии повинуются этой совершенной книге, то мы станем заслуживающим называться богобоязненными людьми, и явленные нами примеры станут средством открытия новых путей к проповедованию. Если мы обратимся к проповедованию, то Всевышний Аллах изменит наше положение, а богобоязненность является условием для нахождения путей для проповедования. И каждый мусульманин Ахмади обязан искать пути проповедования и постоянно помня о том обете, который мы дали Обетованному Мессии, алейхиссалам, производить в себе чистые духовные преобразования. Наши действия, наши стремления и наши молитвы могут стать средством, указывающим миру путь, потому что в настоящее время, кроме общины Обетованного Мессии и имама Махди, алейхиссалам, нет ни одной другой общины, которая может представить миру истинный ислам. Поэтому каждый участник этой джальсы должен в течение этих 3 дней внимательно посмотреть на свое духовное состояние и вспомнить о своем обете, о том, что он будет стараться выполнять свои обязанности перед Всевышним Аллахом и свои обязанности перед людьми, и полностью соблюдать законы этой страны, которая предоставила нам возможность свободно жить здесь. И этот долг можно отплатить только донеся до них прекрасное учение ислама и устраняя непонимание ислама. И поэтому все мусульмане Ахмади, и мужчины, и женщины, и молодые, и пожилые, должны стараться выполнить этот свой долг. Тогда люди обратят свое внимание к религии, и в них произойдет духовное преобразование. Продолжайте молиться Всевышнему Аллаху, потому что благодаря молитвам Всевышний Аллах являет знамение. Иногда во время проповедования человек не может много сделать из того, чего он хочет. В этом случае нам следует вместе с поклонением Всевышнему Аллаху обращаться к Нему с мольбами о помощи. И Всевышний Аллах явит свои знамения,
которые станут средством духовного преобразования людей. Пусть Всевышний Аллах даст каждому участнику джальсы возможность провести эти дни джальсы, это время и всю свою жизнь в молитвах и мольбах, и произвести в себе чистые духовные преобразования. После пятничной молитвы, говорит Хузур, я прочитаю заупокойную молитву одного нашего давнего искреннего служителя общины по имени Мукарам Насир Ахмад Сааб. Он был бухгалтером общины Пакистана и руководителем пенсионного фонда в офисе Садр Анджуман Ахмадия. Он скончался 13 мая после продолжительной болезни в возрасте 74 лет. Инна лилляхи ва инна илляхи раджиун. Из-за своей болезни он долгое время был прикован к постели. Его семья происходит из деревни Сиква, области Гурдашпур в Индии. Его дедушка Мия Иляхи Бахш Сиквани, да будет доволен им Всевышний Аллах, был сподвижником обетованного Мессии алейхиссалам. Его отец Мия Чирагдин дал обет верности в 1908 году на руке первого халифа обетованного Мессии. Затем переселился из Сиква в Кадиан. Покойный Насир Сахиб родился в августе 1938 года в Кадиане. Начальное образование он получил в Кадиане и затем окончил среднюю школу, сдал экзамен и получил диплом бакалавра в городе Чиниот. В июне 1956 года он начал служить общине в организации Садр Анджуман Ахмадия в Рабве и служил на разных должностях. Он работал в финансовом отделе завещаний и заместителем секретаря Маджлис Карпардас. Затем в 1990 году он был назначен заместителем аудитора. С 1993 по 2008 год он был главным бухгалтером пенсионного фонда. Он имел честь долгое время быть главным бухгалтером Джальсы Салана в Пакистане. Он имел многие достоинства и хорошие качества, регулярно совершал все молитвы. И я видел, говорит Хузур, что даже во время болезни он приходил в мечеть, он регулярно совершал молитву тахаджуд и постоянно обращался к Аллаху с мольбами. Он был человеком высокой нравственности, с улыбкой на лице, встречающим людей, очень гостеприимным, с большой любовью относящимся ко всем своим гостям. У него была прекрасная память, и он научил чтению священного Корана многих детей своего квартала. Он очень сильно любил, уважал халифов общины. Он был муси. И еще при жизни выплатил ту часть своего имущества, которую он завещал на нужды религии. У него осталась жена и 2 дочери. Пусть Всевышний Аллах простит покойного и дарует ему высокое место в раю своего довольства. अपनी जिंदगी में तमाम जायदाद का हिस्सा भी अदा कर दिया था। एलिया के अलावा इनकी 2 बेटियां हैं यादगार। अल्लाह ताला मरहूम से मग़फ़िरत का सलूक फरमाए और अपनी रज़ा की जन्नतों में आला मुकाम दे। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر